Gospodи imenem Isusa, nataka timbit ushenikame na samom dele. A usheniki eta disciplina. Usheniki eta uroven, eta standard. Ja prašu, Gospod, żeby te pomog nam uluši, te pavesi naše uroven. I Gospod paniasa na nove urovne, i bit disciplinirovanim, i bit vojnami Krista, taki jak Ty hoćeš nas vidjeti. Va ime Isusa Krista. Amen. Церковь 21 века не будет похожа на церкви, которые были до сегодняшнего дня. Церковь будущего, дорогие братья и сестры, и тем больше мы уловим, тем быстрее, тем лучше для нас. Церковь 21 века будет церковью университета, церковь университет, церковь академия. Какая церковь не сможет вот так перестроиться? Она обречена на никуда, обречена на обочине, на прошлое вчерашнего дня. Сегодня уже эпоха информатики и информации. Но вот 21 век, который мы сейчас вступили, самый ценный товар будет разум. Это будет эпоха мудрости, знания и разума. Поэтому церковь, которая не приспособлена преподнести и преподавать мудрость, разумение на уровне университета, причем лучше, чем университета мира сего, а академии, которые будут способны дать такие знания, как весь мир не может давать, та церковь не реализуется, не станет актуальной для своего общества. Если церковь не будет актуальной для общества и для людей, то можно ее похоронить. Но благодаря тому, что Иисус уже сказал, и врата ада не одолеют ее. Поэтому мы с вами будем актуальны, и Бог не даст всем быть церковь вчерашнего дня. Допустим, Джон Максвелл, он же пастор церкви. И учение, которое он давал своей церкви, он решил преподавать другим пасторам. Он начал преподавать учение пасторам и написал книгу для пасторей. Эта книга попала в мир бизнеса, IBM и Microsoft. И когда они увидели эту книгу для пасторей, он писал, он даже не думал, это заинтересуется бизнесменом. И когда это попало бизнесменам, его начали раскупать, его начали просить, пожалуйста, как найти такие знания, как найти такую мудрость. На сегодняшний день его приглашает американское посольство, правительство, чтобы он учил раз в год всех министров Америки. ФБР. Семинар недельный для ФБР, а для правительства стран, для целого государства обучает. А вы знаете, откуда это началось? Он начинал своих лидеров учить. И решил просто писать для пасторов и других, поделиться знанием. И весь мир знает, мир нуждается в том. Это подсказка нам. Завтра будет только такая церковь. Даже во всей Европе, кто понял это, что система знания, разум надо закладывать и надо поднимать, изращивать своих людей. Никакого перспектива для лидера не будет, если лидер не растет. Вам нечего просто дать людям, просто-напросто. Вам не будет чего дать людям. Поэтому должна быть рост конкретный. Духовной жизни и личной жизни должен быть рост постоянный. Если пастор или лидер перестает расти, к нему перестают идти людям. Книга Малахии, 2 глава, 7 стих. Ибо уста священника должны хранить ведение или знание. И закона ищут от уст, или и знания ищут от уст его. Потому что он вестник Господа Бога. Вот народ хочет знать. Прежде чем народу идти к священнику, они должны убедиться в том, что этот священник, прежде всего, вестник от Господа. Вы должны стать вестник от Господа. Что такое вестник от Господа? Вестник тот, который постоянно передает и разглашает новости от Бога. Постоянно. Вестник, это не просто значит, он кое-что рассказывает. Это значит, он получает постоянно от Бога. Вот то, что будет притягивать людей к вам, ваша способность свежую пищу предлагать людям. Не просто какие-то какой-то вещи, а люди хотят знать, есть ли у вас контакт с источником или нет. Господь есть источник,
ave jest westnik, który передает им от Господа. Они хотят знать, твоя связь с Богом, оно порванное, оно редкое, оно иногда или постоянное, эта связь. Они хотят знать, насколько вы действительно имеете связь с ним, насколько Бог открывает вам. Вестник от Господа, к этому люди будут идти, искать знания. Заметьте себя, в начале этого стиха написано, уста священника должны хранить должен. Хранить. Значит, настолько он переполнен, что у него нет дефицита видения. Потрясающая вещь. Значит, постоянно у него есть что сказать. Постоянно у него есть весть. А что такое весть? Весть — это старинное слово для новости. Весть значит новости. По-нашему сейчас новости. Если то же самая новость повторяется позавчера, понедельник, неделю назад была то же новость, вчера была то же самая новость, позавчера была то же самое, слова к слову, информация та же самая, люди переключат с этого канала, и они больше не будут слушать. Потому что как только что повтор приходит новости, это уже не новость. Люди не идут к старым вестям. Люди не идут к тому, что не новое. Люди ищут только когда оно новое. Вы придете домой и включите телевизор, чтобы слушать новости. Не потому что вы хотите слушать то, что вы уже слышали вчера. Вы хотите слушать новое. Опять произошло. Весть значит новости. Значит, написано, и люди будут искать весть. Они будут искать новости от такого священника. Ибо уста священника должны хранить видение. И закон ищут от уст его. Да, скажите, ищут. Не написано, что священник сам начинает искать людей. Люди ищут. Как только что он станет новым, свежим, как только что уста его хранят новости, как только что его уста выдает постоянно новости, уже не он будет искать, не он будет искать учеников, не он будет искать прихожан, не он будет искать людей в свою церковь. Уже сами люди, сами ученики, сами прихожане начнут его уже искать. Ищут. Не он ищет, его ищут. Они ищут закона с его уст. Они ищут видение с его уст. Почему? Потому что они поняли, что он вестник. Потрясающая вещь. Вестник от кого? От Господа. Вестник от Господа. Если ты не способен подключать себе так, чтобы постоянно быть новым, свежим, у вас будет кризис от кризиса. От кризиса в кризис. От кризиса в кризис. Вас, ты будешь думать, что, может быть, завтра придет. Ты будешь жить одними надеждами. Завтра придет или не придет. Завтра больше люди придут или не придут. Церковь вырастет или не вырастет. Никогда не вырастет. Потому что ты не веришь в Бога. Закона ищут с уст его. Не написано, что с проповеди его, с уст его. Не написано, что с книги его, с уст его. Не написано, с церкви его ищут с уст его. Поэтому нет альтернативы личному росту. Альтернатива нет. Альтернатива нет. Кто из вас знает такие, которые уже набрали людей, и люди ходили к ним какое-то время, пока они горели, пока они были свежими, пока они были вести от Господа, люди собрались вокруг них. Через какое-то время они теряют всех людей, и на сегодняшний день либо у них никого уже нет, либо мало очень людей. Ты перестаешь гореть. Ты перестаешь быть стабильным. Ты перестаешь быть накормленным с неба. Ты перестаешь быть подключенным к источнику. И люди это видят. Они видят, что ты перестаешь быть вестник от Господа. И перестают искать твои уста. Они будут искать тебя. Поскольку у тебя слова еще идут. Свежие. Хлеб, пирожные, пирожки, духовные. Поскольку эти пирожки будут идти свежие, люди будут искать. Но как только что ты уже стал каким-то... Вы посмотрите телевизор, который то же самое рассказывает каждый день, вы вообще его выбросите. Или переключите какой-то другой. А нормально весть будут искать. Они хотят знать, ты вестник или нет.
Ty nie westnik, ty nie dostoin, żeby tobie ходили. Ty nie заслуживаешь. Ибо уста священника должны хранить ведение. И закона ищут от уст его. Потому что он вестник Господа Саваофа. Бахалабаха Сакатая. Серьезная вещь. Матфея 6 глава, 5-6 стих. Не вспомнится слова Иисуса. Еще он сказал, он говорит, когда ты делаешь свой, пускай право или не знает лево, но суть заключается в том, что войди в твою тайную комнату, так, и отец твой, видящий тайное. Скажите, видящий тайное. Получается, что наш Бог способен заметить только то, что делается тайно. Делаешь открытое и разглашает, он закрывает на него глаза, он не видит. Видящий тайное. Поэтому любите людей от всего сердца. Трудитесь, когда никто вас не видит. Занимайтесь. Говорит, видящий тайное воздаст. То, что даст вам величие в жизни, и то, что даст вам рост, то, что даст вам учеников, не те уроки, которые мы сейчас проходим. Потому что это не тайное. Но когда вы пойдете отсюда, и в тайной комнате будете упражнять то, что здесь научены. Тайную жизнь, личную жизнь будете практиковать, будете ходить в этом, будете действительно заниматься этим. Видящий тайное. За это тайное, не то, что открыто. Вы знаете, именно тут мы спотыкаемся часто, братья и сестры. Потому что мы все, если надо ходить на служение, мы ходим на служение. А вот если уже надо заниматься дома или молиться дома, мы это уже не делаем. Но нам легче открыто что-то делать. Танцевать в церкви, мы это делаем. Но танцевать и петь у себя дома и прославлять, мы это не делаем. А на самом деле то, за что Бог воздает, не то, что мы делаем в церкви, открыто обычно. Видящее чего? Давайте мы начнем возвещать Божье тайное. Тайную жизнь. Возвеличивать тайное Божье. Ценить Божье тайное. Чем явное. Явное только люди ценят. Но то, что Бог видит, видящий, это то, что делается в нами тайна. Воздаст. Что это имеется в виду, друзья? Иными словами, что Бог хотел нам это сказать? Он хочет вам сказать, что если у тебя нету тайное служение людям, когда ты молишься за них, когда ты постишься за них, когда ты благословляешь их, нету тайное служение людям, он тебя никогда не даст. Он говорит, даст вам явное. Он не даст вам явное. Он не даст вам видимое служение. Если у вас не было служение тайное к этим же людям, он вам даст явных людей, видимых людей, практических людей не даст. И надо даст вам явное. Он не даст вам тайное служение, не даст вам видимое. И Богу, тайное служение Богу, когда вы молитесь, ищите его лицо, поклоняйтесь ему. Тайное. Не будет слава от него вам явное. Все, что мы имеем с вами, друзья, если это от Бога, который Бог благословляет, он благословляет только по той мере того, что он тайное видел. Если у тебя тайное служение людям, которые Бог видит, или он вообще ничего не видит, потому что все только то, что ты делаешь, видно, открытое. Если у тебя тайное служение Богу, которое он видит, потому что явно это он же не видит, он видит только тайное. Если этого нет, мы с вами еще не начали. Господь, мы каемся. Помилуй нас. Дай нам, чтобы мы начали ценить то, что ты ценишь. Знаете, что-то удивительно, что Иисус говорил. Высоко ценится в глазах нам, чтобы мы начали ценить то, что ты ценишь. Высоко ценится в глазах людей, оно что? Мерзость в Божьих глазах. А то, что он ценит, это вот это как раз тайное все. Часто с вами ценим мерзости, а не то, что он ценит. Луки 16-15. Это сильнейшее место. Давайте начнем, друзья, ценить то, что он ценит. Начнем пренебрегать то, что он пренебрегает. То, что для него является мерзостью, перестанем замечать. Будем ценить то, что он ценит. Так иметь тайную жизнь, которая приведет к росту. Духовная жизнь и личный рост лидера. Есть два направления, как надо над собой работать. Лично. Личный дух. Не то, что мы делаем открыто и на виду, но тайна. Первое, чтобы мы росли. Что нам делать, чтобы мы постоянно, регулярно, всегда росли. Есть две вещи, что нам надо делать. Не то, что мы делаем открыто и на виду, но тайна.
Первое. Вам надо, нам надо работать над личным обучением. Самообучение, самообразованием. Нам надо заниматься самообразованием. Вот это самообразование и самообучение и больше всего поднимает человека. Кто из вас скажет, что из всего того, что вы достигли сегодня, вы достигли только из-за тех знаний, которые вы приобрели в вузах? Я тоже закончил вуз, причем красный диплом. Но я бы не сказал вам, что именно из-за этих образований я теперь стал, кем я стал. Но то, что я приобрел сам, может быть, пока я в университете был, но то, что я сам приложил усилия над собой и занимался, может быть, после института, или до института, или во время института, вот оно сделало меня, кем я есть сейчас. Много и миллионы людей закончили вуз, а не никто. Потому что не это открытое, явное дает восхищение в жизни. Тайное. То он сам над собой занимался. Самообучение, самодостижение. То, что он сам вне общей программы достигал, стремился и приобрел, вот это дает тебе настоящий успех в жизни. Поэтому первое, на чем нам надо заниматься, если мы хотим состояться в Боге, вообще в людях, в обществе, как лидеры 21 века, нам надо прежде всего заниматься самообразованием. Именно само. Подчеркните 2 раза это слово само. А то не занимается самообразованием, просто надеется на проповеди по воскресеньям, по четвергам или по средам, или просто на какие-то общие, не возвращается больше к этому, он никуда не приходит. Но тот, кто занимается потом дополнительно, самостоятельно, того Бог его сдает явно. Второе. Вам надо работать и развивать свою личную молитвенную жизнь. Просто личную молитвенную жизнь. Я не говорю про ночные молитвы общие. Это обязательно. Я не говорю за церковные молитвы общие. Я говорю за что? Личную молитвенную. Есть ли у вас такая? И насколько она развита, развивать. Вот насколько она сильна, настолько сильны вы. Вы не можете быть сильнее в вашей личной жизни, молитвенной, самообразованием. Насколько это крепко и сильно, насколько вы сильны. Давайте возьмем первое, самообразование. Личное самообразование. Как этим заниматься? Как поставить это, чтобы поставлено было? Во-первых, все, что я говорю сегодня, зависит во многом от самодисциплины. Надо дисциплинировать себя. Допустим, если вы хотите развивать себя в самообразовании, первое, что вам надо делать, целенаправленно выделить время, чтобы заниматься, то есть учиться, обучаться. С утра, допустим, вы говорите каждый день, просто закон. Я буду читать Библию 30 минут или час. Проведу 30 минут, полчаса или час, или раз в месяц. Как вы сможете, или раз в 2 недели. И вы должны указать это время. Вот это позволяет человеку расти. А то не развивает, то не работает вот так над собой. Он думает, что он растет, потому что он спит и просыпается, думает, что он растет. Действительно, вы растете, но только биологически. Стареете, вы не растете, это не рост. Это самообман. Нету большего самообмана, чем вот такое ощущение, что ты растешь, когда ты сам не занимаешься. Значит, надо отдельное время выделить, всегда. И надо для себя указать, что я буду этим. И обязательно нужно дисциплинировать себя в эти выделенные время, то, что цели, которые вы поставили перед собой, обязательно это должно стать для вас привычкой или обещанием. Для того, чтобы она стала постоянным, стабильным. Я не знаю ни одного великого служителя в мире, который не посвящен, который не одержим учебой, самообразованием. Все великое имя, которое вы назовете, они поддержимы самообразованием, самообучением. И вы тоже можете быть исключением. Вы не вырастете. Тимофею, 2 глава, 15-16 стихи. Старайся представить себя Богу достойным. Прилагать старания, усилия к этому. Старайся представить себя достойным Богу, делателем
ни укоризненным. Это всегда меня подбадривает, постоянно. Чтобы быть делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины. А непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать в несчастье. И сколько у нас бывает эти непотребные пустословия. Вместо этого укроти и найди время для самообразования. Было время, когда я думал об этом. Мои друзья, сколько они мои время воруют, ужас. Знакомые, просто ты меня болтаешь, говори какие-то без толку. Глава также 2 Тимофея, 14-17 стихи. А ты пребывай в том, чему научен, и что тебе верено. Пребывай, надо этим заниматься, надо ходить еще раз, зная, кем ты научен. При том же ты и здесь вас знает Священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасение верой во Христа Иисуса. Хотя он знает Священное Писание с детства. Он говорит ему, все равно пребывай в этом. Не отходи от этого, давай еще раз этим занимайся. Зачастую мы думаем, а я это уже знаю, а я это уже слышал. Самообман. Ну, а потом все. 17 стих. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен. Чтобы мы могли быть действительно приготовлены, нам надо заниматься. Следующее. Обучайте, занимайтесь разными обучениями, знанием, в разных направлениях. Занимайтесь самообучением в разных направлениях. Допустим, читайте Библию, но не остановитесь только на Библии. Читайте тоже христианские книги, обязательно. Причем разные авторы. Но, чтобы получить вдохновение духа, найдите тех авторов, которые вдохновляют. Когда вы читаете книги, именно вам становится хорошо, или вам вдохновляется. То есть есть такие книги, которые тебе один раз уже вдохновляют. Найди этого автора и читай постоянно. Или читай эти книги еще раз и еще раз. Но все равно надо читать другие, потому что когда ты читаешь новые, ты обнаруживаешь новые постоянно. Следующее. Ставьте дисциплину, не только читать книгу каждую неделю или каждый месяц. Обязательно выработайте себя. Допустим, я думал, что это здорово, традицию или обычай прослушивания или видео, или аудио, как по возможности, разные темы. Вы будете очень богатым. Следующее. А, конечно же, не ограничивайте себя в вашей области работы. Допустим, я очень много читаю по поводу менеджеров, людей, организаций, по поводу финансов, по поводу руководства. Есть некоторые вещи, которые не вредные, которые, наоборот, только будут вас обогащать. Когда вы будете заниматься Библией, читать Библию, научитесь грамотно читать Библию. Нужно научиться обращаться с Библией с подходом и более организованно. Ваше изучение Библии лучше, чтобы она была более систематически, чем спонтанное и какое-то неорганизованное. Более организованное систематическое обучение дает вам что-то. А более спонтанное может дать, может не дать, как лотерея. Это во-первых. Во-вторых, читая Библию, научитесь также читать методично. Допустим, вы можете поставить себе цель. Я читаю какую-то книгу Ветхого Завета и какую-то книгу Нового Завета на этой неделе. Бытие и Матфея. Или, допустим, я беру книгу Судей и Коринфянам. Я стараюсь читать какую-то главу из Ветхого Завета, какую-то главу из Нового Завета и какую-то главу из либо притчи, либо псалмов и какую-то главу из посланий. Те разнообразные пищи, потому что они разные по вкусу. Методика какую-то поставьте себе, и это вам помогает. Если я что-то не получу конкретно из Ветхого Завета, я получаю из притчи или из псалмов. Если нет, то я получаю из Нового Завета или из посланий. Но обязательно в день и там, брать, чтобы балансировать себе. Это помогает расти. Следующее. Когда вы читаете, обязательно вы должны иметь тетради. Я называю мои тетради книги Откровения, мои книги Откровения. И все мои проповеди, только благодаря этому у меня есть проповеди. Вы не поверите, благодаря таким дисциплинированным обращениям к Библии, изучение другие, и то, что я сейчас вас слышу, у меня на сегодняшний день. Вы думаете, как пастор успевает писать только книг? Я вам скажу, у меня столько много откровений благодаря этому, что на сегодняшний день у меня не меньше 1000 наименований книг уже есть. Во мне. 1000
tesisha knik nazvane. Ni propavet tolka. Nik. Stolka tkravene, stolka bagasva, bez pridela. Janis da uspeju liya do smrti sveta velojit. I dat miru. I dat mojemu pakaleni. Благодаря тайной систематической самообразования. Оно так дает. Вы всегда будете тот священный уста, который хранит знания. И люди всегда будут бежать к вам. Потому что вы свежие с неба. Вы подключены к источнику. Могу больше не читать Библию до смерти, а у меня еще будет проповедь каждый день. Но я буду читать каждый день Библию, потому что это моя жизнь, это источник. Что я еще больше и больше и больше получаю. Мне только 38 будет май. Еще столько еще жить, сколько еще откровения можно получать. Господи, велика Твое богатство, безмерно, безгранно, без... Возьмите, у вас должны быть. Вот, допустим, я готов потерять все мои Библии на сегодняшний день. Но я что-то могу, готов потерять свою квартиру, готов потерять свою машину, готов потерять все мое имение. Но вы знаете, что я не могу потерять, позволить себе потерять? Не могу себе позволить только одно потерять. Эти мои тетради. Они дороже денег, они дороже Библии, потому что если я потеряю Библию, я пойду в другой магазин куплю. Но эти откровения нигде больше не возьму. Они не написаны в книгах, они не написаны в кассетах, нигде. Ни у кого не, только мне они даны. И они вымолены слезами, часами, тысячами. Все готов потерять, но не дал. Когда ваша жизнь станет такой богатой перед Богом, тогда Богу не страшно сделать вас богатый явно перед людьми. Но когда вы не богаты перед Ним, в Нем, в тайной, Ему нечем вас обогатить внешне. У вас нету фундамента, нету корня, который могло видеть вас. Так что занимайтесь самообучением, занимайтесь самообразованием. Как получать откровение? Когда вы читаете Библию, первое, задавайте себе вопрос. Что Бог хочет мне сказать о себе в этом контексте? Что Он мне хочет открыть о самом себе? Это станет для вас откровение. Вот одна проповедь. Второе. Что Бог хочет мне сказать о самом себе в этом местописании? Это тоже станет для вас откровение. Можете это писать. Третье. Есть ли какой-то пример, который я могу взять на вооружение, которому я могу последовать? Есть ли пример для подражания в этом контексте или в этом писании для меня? Или для моей церкви, или для моей группы, или для проповеди для других. Следующее. Есть ли какой-то заповедь, или повеление, или совет, которому я могу последовать в данном тесте, в данном контексте? То, что вы увидите, станет для вас откровение. Слово, послание. Следующее. Есть ли какая-то ошибка, поступки неправильные в моей жизни, которые это местописание мне побуждает менять? Есть ли что-то, что мне менять через это местописание? Моей личной жизни, моей системе, моей церкви, моей структуры. Следующее. Есть ли какое-то обетование мне брать? И как только что вы находите это обетование или исправление, тут же закройте глаза, молитесь. Кайтесь, или берите это обетование, скажите: Господи, я беру его. И пишите их, должен быть тетрадь всегда возле вас. Следующее. Есть ли какой-то урок или откровение для меня? И последнее. Есть ли о чем мне помолиться? Есть ли тема, о чем я мог бы помолиться здесь? И потом помолитесь и прежде чем уйти. Или молитесь на ходу с этими писаниями, с этими откровениями, которые получаете. Самообучение — это первое. Второе — это тайная молитвенная жизнь. Как теперь построить тайную молитвенную жизнь? Конечно, вы знаете, что молитва подобна на мускулатура. Тот, кто молится и пребывает перед Богом, тот накачанный. Он как Шварценеггер. Он как культурист в духе. Накачанный. А вот тот, кто не молится, у него атрофированный в духе. Атрофированные мышцы, к сожалению. Не будьте атрофированными в духе. Будьте накачанными. Никто не может быть сильнее в жизнь,
Shem его тайное молитвенное жизнь. Ваша тайная молитвенная жизнь определяет ваша искренняя и истинная сила и вес в духовном мире. Вес и сила определяется вашей тайной молитвенной жизнь. И ваша молитвенная жизнь определяет масштаб вашей власти и авторитета перед Богом и перед людьми. Знаете, есть люди, которые имеют авторитет перед Богом. А есть люди, которые этот авторитет. Давайте зададим вопрос себе. Есть ли у меня вообще какой-нибудь авторитет перед Богом? А перед людьми? Кто-то жалуется. А вот меня не уважает кто-то. Меня кто-то не хочет уважать. Меня кто-то там не посчитает. Конечно, понятно почему. Мне, допустим, понятно. Если ты хочешь, чтобы тебя уважали, тебе не надо ради этого наезжать на людей. И тебе не надо тоже права качать. Мышцы духа надо качать. Молитвенные мышцы. Иди закройся в тайной комнате. И у тебя будет авторитет и уважение. И почет, и власть. Не только перед Богом, но и перед людьми. Кто-то жалуется. Претензии имеет. Что вот, что у себя народе не да. Значит, твоя молитвенная жизнь тайная. Только на масштабе твоего коллектива или твоего колхоза. Значит, ты колхозный чемпион. Тоже ничего. Тоже ничего, да. Есть некоторые люди в этой церкви, которые тоже ничего, да. Не являются ни пасторами, ни рукоположенными служителями, но имеют зато вес больше некоторые пасторы. А потом кто-то придет и начинает жаловаться. А вот я же это самое. Чего вы меня это самое? Закройся, чуть-чуть, дорогой. И даже если ты начинаешь жаловаться на те, у кого авторитет, допустим, кто-то недолюбливает, может, пастора Наташа, или кого-то еще недолюбливает из пасторей, и говорит, а чего он так себя ведет? И а чего она так себя ведет? А чего его вообще так уважают? А чего так за него? Конечно, ты можешь не уважать, но раз миллионы или тысячи уважают, значит, о чем-то это говорит. Почему именно ее или его уважают, а не тебя? Задумайся, дорогой. Тайная комната. Знаете, я постоянно в духовном совете или вообще на пасторском говорю моим пасторам, уединяйтесь, берите время с Богом. Это ваш приоритет. На первом месте это, знаешь что? Люди часто заняты людьми. А не когда надо людьми консультироваться, надо молиться, надо проповедовать. Зачем тебе строить то, что Бог не строит? Иди сначала построй это перед Богом и с Богом в тайне, в тихаре. И тогда даже не надо, чтобы ты появлялся. Все уже будет построено. Первом месте это, знаешь что? Люди часто, а не когда надо людьми консультироваться, надо молиться, надо проповедовать. Зачем тебе строить то, что Бог не строит? Иди сначала построй это перед Богом и с Богом в тайне. Но если Бог не засвечит дома, напрасно все, пусть Бог сделает нас мудрыми. Во имя Иисуса. Марка 1 глава 35 стих. А утром, став весьма рано, вышел и удалился в пустынное место и там молился. Знаете, что Иисус почти все время с учениками, но он понимает принцип Отца. Только тайное воздается явное. Отец его, он знает его хорошо, видит только тайное. Поэтому он удалялся постоянно от этих учеников. Если даже Иисусу пришлось жить по этим правилам, но кто я такой? Он понимает, нету большего авторитета публики, чем того, что он заработал тайной. Получается, кредит сажаем. Мы придите сюда в четверг, пятницу на ночные молитвы. Или сегодня будут ребята здесь молиться после этого, здесь до утра. Или завтра. Каждый день люди приходят сюда молиться. Прочтите, сколько лидеров вы найдете. Даже из тех, которые здесь сидят. Никого. Я же лидеры. Мы как-то любим явные вещи. То, что дает вес, то, что дает признание. А вот то, что никто ничего не видит, угадается. Боже, победа.
Даже Иисус не мог испечать это по правилам. Даже по блатам ему не прошло. И по нам по блатам не пройдет. Давайте будем серьезно отнестись к тому, чтобы развивать. Найди время. Как это делать? То же самое, как я говорю по учебу. Определитесь для себя, что каждый день минимум у меня будет какой-то. Пускай у вас будет какой-то минимум. Час минимально. 2 часа минимально. Общение с Богом, молитва и слово будет какой-то минимум. Какие советы я могу вам дать, чтобы улучшить свою молитвенную жизнь? Во-первых, у вас должен быть, просто примите для себя лично решение иметь обязательно, в обязательном порядке, личное время уединения с Богом. Обязательно. Найдите, может быть, раз в неделю или раз в месяц. Но должна быть система, такая практика должна быть у вас, когда вы уединяетесь с Богом, с пастом. Может быть, на 1 день хотя бы, или на 3 дня, или на 5 дней, или на 7 дней с Богом. Практикуйте это, потому что это место откровения, это место встречи с Богом. Там Бог может встретиться с вами. Должна быть такая практика. Вы должны просто найдите такое время. Допустим, у меня раз в месяц я должен уединиться с Богом. Минимум, когда не получается ничего, тогда 3 дня. Но так, минимум я 5 дней, 5-7 дней с Богом каждый месяц. За последние 10 лет, 9 лет, еще нет исключения. Каждый месяц. А когда ты так, каждый месяц, до 10 лет, наращиваешь. И каждый день я молюсь там, когда я 7 дней, допустим, или 5 дней, или 3 дня, я молюсь по 10 часов в день. Иногда больше. И представьте себе, если молишься по 10 часов в неделю, и 10 лет так. Не может просто, чтобы небо не слышало. И чтобы земля не зауважала. Не может, чтобы авторитет не была и на небе, и на земле. Не может, чтобы власть и утверждение Божье не подкрепило. Поэтому пускай у вас будут такие хорошие обещания, привычки. Это первое. Второе. Согласно Луки, 6 глава, 12 стих, написано, что Иисус постоянно практиковал ночные молитвы. Практикуйте ночные молитвы. Даже Иисус практиковал. Хотя бы раз в неделю. Примите просто для себя решение. Хотя бы раз в неделю буду иметь какой-то день ночную молитву. Хотя бы у себя дома. Есть тяжело у себя одному. Поэтому каждый день есть ночная молитва. Какой-то церкви. Каждый день есть ночная молитва. Не получается пятницу со всеми. 8 четверг, 8 понедельник, вторник, воскресенье, суббота. Любой день, хотя бы раз в неделю. Просто поставьте себе как дисциплина такая. Следующее. Конечно же, совместные молитвы. Либо на ночное, либо какое-то еще молитвенное служение. То есть, практикуйте это постоянно. С другими верующими. Это тоже дает кооперативное такое помазание. Следующее. В своей жизни и своей молитвенной жизни обязательно практикуйте ходатайство. Ходатайство — это когда мы молимся за других или за других нужд помимо себя. За страны, за церковь, за пасторей, за кого-то кроме себя. Молитва не позволяет, и Бог не терпит эгоизм. Поэтому практикуйте ходатайство. Какой же выигрыш из этого? Что даст вам организованное, систематичное самообучение и молитвенная жизнь? Что это даст в вашем служении как лидер? Преимущество того, что мы говорим сегодня. И самообучение, и стабильная, дисциплинированная молитвенная жизнь. Саморазвитие. Что это даст? Вы всегда будете гореть. Помните, как в Ветхом Завете, он говорит, постройте ковчег из скинию. И он говорит, что поставьте там огонь. Что не должно быть с этим огонь? Огонь это не должен что? Огонь не должен угасать. Должен гореть всегда. Это был прообраз нас, как храм Божий. Нас должен всегда гореть огонь. Потому что когда ты перестанешь гореть, всякие мухи и всякие птицы могут сидеть на этом дереве и строить всякие дома, какие хотят. Дьявол начинает иметь доступ, да, мы не горим. Не довольствуйтесь просто жить, существовать, просто как-то прожить, пролезать. Это как мы любим. Еще дышу, еще жив, но даже еще дьявол не достал, слава Богу. Существовать как-то. Нет, горите. Но для этого надо и сочетание роста, самоуправления, роста и в слове, и молитве. Эти два комбинации дают вам гореть всегда.
Следующее, что это вам даст. Это всегда даст вам ходить во власти, которую Бог вам уже дал. Вы сможете всегда ходить, любое время. Вы знаете, есть иногда временами ты чувствуешь, что не хватает силы, не хватает вот как раз дисциплинированное обучение, постоянный систематический рост и в слове, в молитве дает вам любое время, всякое время быть готовым дать отпор делам дьявола. Дает вам возможность ходить во власти и силе Духа Святого. Рост в слове, в молитве дает Богу возможность употребить вас любое время, чтобы помочь другим и чтобы разрушать всякие дела дьявола в жизни других, принести освобождение, исцеление, благословение окружающим вам людей. Вы всегда сможете ходить в духе и быть благословенным для людей. Не то, что вы сегодня только что закричали на того, а через 5 минут благословляете того. То есть сегодня вы, слава Богу, ни на кого не раздражались, ни на кого не сорвались, а уже перед сном уже на кого-то уже сорвались. Он говорит, ходите в духе и не будете исполнять похоти плоти. Вот это то, что она дает. Следующее. Она дает вам возможность ходить в состоянии веры. А вы знаете, вера – это невидимая рука, которая берет из невидимого мира, из духовного мира, физически, любое время. Когда вы ходите в духе, когда вы ходите в слове и растете постоянно, самообучаетесь в молитве, в слове, вы в состоянии брат с неба, брат, получить с неба. Вы ходите в вере, состояние веры все время. Следующее. Самообучение и постоянный рост позволяет, чтобы сила Божья и присутствие Духа всегда действовал вокруг вас. Даже если вы не молитесь, даже если вы не проповедуете, в вашем служении, над вашим служением всегда веяние Духа всегда ходит. Какое-то состояние благословения, какое-то благодать Божия всегда присутствует при вас. Какая-то благодать всегда есть. Благодать всегда есть. Чувствуй сам, что присутствие Духа всегда есть. Даже если вы ничего не делаете. Потому что вы над собой, потому что Бог видит тайное. И Он дает явно вот эти все вещи. Он хранит явно вас. Следующее. Постоянный рост в слове, пребывание в молитве ощущает ваши окружающие среды. Духовно от бесовских уменьшает влияние на шатстве властей. Мироправители тьмы века сего в том городе или в том районе или в той сфере жизни, над которой Бог вас поставил. То, что вы тайно в себе в комнате растете, молитве, вы постоянно занимаетесь, уменьшает влияние силы тьмы. Хочешь, не хочешь, там, где вы имеете владение, или всякое дело дьявола уменьшает, не может расти. Дезинфекция такая идет. Силы тьмы, именно ваше окружение. Следующее. Если вы просто даже живете вот такую жизнь, постоянной молитве и укреплением слова, хотите, не хотите, Евангелие будет остро в ваши уста, будет эффективно через вас. Вы говорите, она по-другому. Люди будут получать благодать через ваши слова. Евангелие будет работать по-другому через вас. Невозможно, чтобы ваши слова не отличались, не были благословленными. Вы какой-то эффектив. Слова ваши всегда будут как соль нести постоянно. Соль и благодати наполнены. Люди всегда будут получать благословение от вас. Это потрясающее ощущение. Это бесподобное благословение. Один брат из нашей церкви мне говорит, я встречаюсь с какими-то людьми по работе своей, высокопоставленные. Рассказывал им, как-то, почему-то они все меня слушают, но не каются и не ходят в церковь. Рассказывал на работу, все меня слушают, вроде бы интересно, но не каются и не идут в церковь. Он говорит, давайте тогда, пастор, я сделал встречу с вами и некоторыми моими начальствующими, богатыми людьми, высокопоставленными. Я говорю, сделай, давай, попробуй. Пришел, ими действительно начали разговаривать. Я действительно слушаю, им интересно. Он говорит, вот слушают, но не каются. Но в отличие от него, когда мы закончили еды, так они покаялись со слезами. Все это зависит от веса духовного. Я не молился специально или для этого. Но то, что ты это делаешь постоянно, она что-то дает. Я слышал, как-то Кеннет Эгин сказал, что есть некоторые, которые молятся по 6 часов, но раз в году, но раз в месяц, допустим. А он говорит, духе, законы духа так работают, что больше ценится постоянство. Если ты даже не можешь молиться 6 часов каждый день, тогда не надо молиться 6 часов только один раз, один день в неделю только.
или 1 день в месяц. Возьми себе какой-то минимум, какой-то стабильный, чтобы ты мог, допустим, молиться железно час, каждый день в такое же время, а тебя обещать каждый день. Если ты это сделаешь год целый, не пропусти. Или это делает 5 лет, люди начинают появляться где-то и начинают что-то говорить, либо просто небо начинает тебя опознавать. Поэтому стабильность, изучение, личный рост, молитвы очень важно. Пусть Бог сделает нас не только слушателями, но и делателями слова. Дайте Богу славу. Положите одну руку на себя, вторую Господу. Скажите: Господь, я так хочу измениться. Я так хочу быть дисциплинированным. Я так хочу быть таким, какой ты хочешь меня видеть. Помоги мне. Я признаю, что я сам ничего не могу делать. Я слаб сам по себе. Дух желает, Господь, но плоть немощна. Помоги моему неверию, Господь. Помоги мне справиться. Помоги мне дисциплинироваться. Господь, дай мне благодать. Действительно поставить самообразование в своей личной жизни и поставить личной молитвенной жизни, чтобы они стали для меня обещай. Господи, именем Иисуса, я прошу, пошли благодать на детей твоих, на все твои служители, чтобы мы могли быть достаточно сильными, достаточно постоянными в тебе, чтобы наши уста хранили знания, чтобы мы могли вести твой народ на слаженной пажите.